9 часов на самолете или более 7000 километров на машине и всего 900 рублей. Получила заказ на 3 больших банки масла Ки. Доставка Петропавловск-Камчатский. У нас есть много каналов отправок, стали проверять, какая будет более выгодная. Пробовали СДЭК, Почта России, Валберес. И угадайте, какой был самый быстрый и дешевый. Это Валберес, товарищи. Огромный пакет 50 сантиметров на 40. Вес посылки не имеет значения. Главное, чтобы посылка поместилась в этот пакет. Это единственное условие. Из своего 6-летнего опыта отправки масла Ки по всему миру скажу абсолютно уверенно. 900 рублей так далеко – это недорого. На то, как упакованные баночки масла Ки, обратили внимание, а? Качественно, да? Заказать масло Ки можно на сайте, ссылка в шапке профиля.